прощанье пожелай. Что желать тебе не знаю, я желаю всей душой. Если смелый был дай, если раны небольшой, а еще тебе желаю. Ребенок ест огурцы. Я тебе, товарищ мой, письмецо. Ну куда же, ну почему я, как я твой узнаю путь, все равно сказал тихо, напиши куда-нибудь. Мяу-мяу, мяу-мяу, другую сторону. Много дел у него за плечами. На груди у него ордена золотыми искрятся лучами. Комсомол возводил города, зажигал огоньки Днепростроя. Не искал комсомол никогда для себя тишины и покоя. Он солдатом прошел всю войну, защищая отчизну собою. Он в степи распахал целину, рвался в небо, спускался в забои. Комсомол – космонавт и поэт. И свою краснозвездную славу вихре лет, героических лет, у страны заслужил он по праву. Комсомолом гордится страна, и горят, как рассветы России, боевые его ордена, и его ордена трудовые. Ля-минорчик. Хорошо над Москвою рекой услыхать соловья рассвете. Только нам на душе не покой. Мы сурово времени дети, комсомольцы, добровольцы. Мы сильны, на-на-на-на-на-на-на. Сквозь огонь мы пройдем, если нужно открывать молодые пути. Комсомольцы, надо верить в небо, видеть солнце порой предрассветной, только так можно счастье найти. Поднимайся в небесную высь, опускайся в глубины морские, очень вовремя мы родились, где бы ни были с нами Россия. Комсомольцы, добровольцы, мы сильны нашей верною дружбой. Сквозь огонь мы пройдем, если нужно, молодые пути. Комсомольцы, 2010 год, а у нас день комсомола. Лучшие люди страны собрались, чтобы почтить всех, кто когда-то сделал для этого огромного периода советского столько добрых дел, комсомольских строек. Вот такой, Джонни, я хочу монтаж. Это была Марина Солодова. Аплодисменты. Рахмет.